Хочу напомнить, когда еще во времена Советского Союза Рейган вел такую же политику насчет атомной или ядерной войны, был такой стих, кем сочиненный, не знаю, но очень нравился нам. И писали запорожские казаки, украинцы, писали президенту Рейгану. Я сейчас вам его прочитаю. «Послушай, Рейган, педераст из Голливуда, ты на кого решил пойти войной, паскуда? Или ты забыл те времена былые, как наш народ гибал Мамая и Батыя? А может, вспомнишь ты, бандюга и подлец, как Саше Невском уселись наконец собаки-рыцари при Ладожском сражении, и всем пиздец пришел, прости за выражение. В Стокгольме помнят до сих пор, как Петька первый и в упор ебал 12-го Карла под Полтавой, знамена русские вознес, а веял славой. А может, вспомнишь, как от Сталинграда народ советский пер коричневого гада, в Берлине с блеском мы закончили атаку и написали на Рейхстаге «Хуй вам сраку». Ты изучи сперва историю, скотина. Прости прощения у нас, кусок кретина. И знай, гондон и педераст, мы не Гренада. И вот поэтому мозги ебать не надо. Зачем ты прешься в Никарагуа и Кубу? Зачем ты в холод с нищеты снимаешь шубу? Войну холодную затеял с коммунизмом. Брось это дело, займись-ка анонизмом. Куда ты прешься, в жопу ебаный вампир? Войну холодную затягиваешь мир. Везешь ракеты средней дальности в Европу. За это будем в рот ебать, не только в жопу. И передай своим блядям из блока НАТО. Дрочить им хуй на нас пока не надо. А коль они куда-нибудь ворвутся, отвалим всем и в том же захлебнуться. Ты изучи сперва историю, мудак. И ты поймешь, козел, что не сломить никак стальную волю и величие народа, чьи идеалы — братство, равенство, свобода. Ты, потрох сучий, ёбный барбос, залупа конской, позорный хуесос, вдолбишь в башку свою достопочтенный сэр. Мы не Америка, мы СССР. Дешевый клоун ты, кинеартист ты вшивый, ты падла, ты пиздюк паршивый. Быть может, ты, читая эти строки, впитаешь их истории уроки. Вот это точку надо Байдену прочитать и Зеленскому. Спасибо. Вот и хуй-то.